Мы будем разом учиться размовлять с народной мове. Некоторым сдается, что яны працуют с мушкетерами. Одны за усих. Праца, работа, отпочинок, отпуск, отпуск. С кем приемно працовать, с тем приемно и отпочивать. Некоторые после отпочинку отчувают себе, как дети у садку. Хочется плакать и до дому. Любите, шануйте родную мову. Яна дает нам наилепший способ разуметь один одного.